Мы у костра. После сладкого ужина, хорошего размещения, мы с вами прекрасно проводим время. Ребята наши, will you join us? Will you join us? Окей. Вот наша гостиница. Вот наши. У костра, представляете, как хорошо, приятно. У костра мы можем посидеть. Так что внизу течет река. Жалко, сейчас вечер, но сейчас я подойду туда, вы услышите шум реки. Ну вот, первые универсологи танцуют. Это уже хорошо. Играет музыка. Горит приятный огонь. Танцы и магия костра. Да, это всегда прекрасно. А там послушайте шум реки. Она там внизу, но сейчас темно. В других видео мы снимали эту реку, которая течет по удивительному пространству Гималаев. Сейчас горы не видно только огоньки, уходящие вверх, свидетельствуют, что вокруг нас очень высокие горы. И мы, наконец-то приехав, здесь магия огня в том, что соединяются 4 стихии. Нет, сам огонь это не огонь в смысле стихии, но там, где есть восходящий поток, всегда по закону полярности есть и нисходящий. Ну вот так хорошо, собственно говоря, как и обещала администрация, встретить нас сладким ужином и костром. Все выполнили. Ну вот, наконец-то все хорошо. Даже ребят наших водителей мы принимаем. Сейчас придут мужчины и будут танцевать. Hello, join us. Ну вот так. Ну что ж, прекрасно. Все прекрасно. Безусловно, впереди новые испытания, впереди новая экспедиция. Мы завтра едем по местам Рерихов, а это всегда определенное напряжение, потому что мы будем исследовать, искать. И, соответственно, вы видите сейчас кладку. Вот это классическая современная кладка, замазанные кирпичи, замазанные известью. И я вам показывал кладку мегалитическую из огромных блоков, которые сопряжены идеально. Поэтому мы с вами смотрим все варианты и современного, и древнего зодчества. И, конечно, прежде всего мы будем чувствовать пространство, в которое вошла божественная воля Агни-йоги. Ну вот, так мы с вами располагаемся. Вот круг наш сотворцов, костер дружный. И мы с вами радостно воспринимаем все. Так вот, огонь всегда это магия жизни. И вода, текущая река, слышите? Знаменитая Гималайская река. Там огоньки уходящие, горы вверх и река. Вот, кстати, мы можем ее сейчас увидеть. Правда, конечно, плохо, без подсветки, но зато горы видны, окружающее пространство. Ну и мост очень оригинальный, по которому мы проехали. Что ж, и огонь, который всегда как фокус сил 4 стихий, он поднимает поток плазменной энергии, преобразованной единением. И все магически, сидя в круге, поднимают свои сознания к новым высотам.